Нашел в лесу залежи хороших досок, но вывести их у меня не получится из-за больших размеров, поэтому попробую распилить их на месте. Вот это вот бревно я и попробую распилить. Наступил следующий день. Вчера у меня сел телефон, и заснять переворот бревна и отпил горбыля не представилось возможным. Вчера перевернуть бревно, что пропил был перпендикулярно земле, не получилось. Оно что-то слишком тяжелое. Но сегодня без горбыля попробую его все-таки поставить как надо. Без горбыля бревно стало намного легче.
Повело пилу немного в бок на 1 сантиметр. Ну вот, здесь я пропилил намного лучше. Пропилы практически совпали у меня. Кривизна приличная, но я думаю, выровнять ее особого труда не составит. Итак, длина слэбов получается 167, ширина крайнего посередине 60, ширина среднего 70, тонкого края 54 и почти 60. Теперь эти доски нужно высушить, выровнять, и можно их пускать в производство.